По вона же шельма, вона же гадость, вона же непослушна. Дівчата, щось кліщі ще є, іноді навіть нахожу. То <гум> пропускав, вони такі вже ну, трудно їх. Я ж кажу, як вони вже будуть тут торчать, вже, тоді добре їх вибирати. А так кровків тебе багато, да? так? Так, коротше, вчора походили, померзли, сьогодні вирішив я. еще раз попытаться. Думал сначала лис, потом вышел с лопатой, поколупал в огороде. И сантиметров 5 десь промерше. Не знаю, тут перепашка груба. Получится ли что не получится. Там где-то были поселухи. Их надо еще шукать, потому что в том, той раз тут было хорошо все паевые дела, и оно отличалось кусками. А сейчас я, честно говоря, даже ну, примерно где-то там. Там их трудно пропустить. Ще свіжі дома, кирпичей, много стекла. В общем, зараз спробуємо полазити. А якщо не вийде, то поїдемо додому. Борщик готувати. Ні, сьогодні, наверное, супчик буде Що в прошлый раз був борщик. В общем... Нового нічого. Є вчора забув про включення металоискателя. Сказати, що по-другому почав включати. Одного хлопця подивився. Не знаю, допомагає. не допомагає, но Вчора нормально копав, глибоко брав. Вчора, звісно, так було поле виглажено. Тут не буде так хорошо ходити по цим глудкам. Вот, що, включаєте металоискатель? Поднимаем, накручиваем чуйку до 99-98, чтобы он уже верещал. И включаем от электропомех настройку. Вин отстраивается и уменьшаем чуйку. И телефон на режим полета. И тогда типа вин должен лучше работать. Не знаю, правда, не правда. Пока не доказано, но пробую именно так включать, выключать. Вот такие дела. Вот В общем, все, сейчас полезем. Была. Если я же скажу сильно про потому бо огород гладкий и, возможно, везде равномерно 5 сантиметров, а тут глудки и тебя может коржом таким типа каркас крепкости из этих глудок получить, что оно не будет копать. Сейчас попробую. Так. По силуху нашел. Знахитки есть. Единственная проблема, что они почти все... Ну, тут бы мусора что-то все всей Ну, вот так вот, бачите, все равно пробивается. Сантиметров пять. нормально. Такая местинка. Пятно рыжие. А там такой бугор классный. Еще один я бачу. Огромный. Курганы. Высота. Где-то внизу должны быть скифаки. Вот. Ну, я не помню, чтобы мы тут что-то находили. По скифакам. Хотя вот вот это все. Идут речки. які вже їх нема. Источники, річки, і оце по бокам хати. То там, то там хутір. Люди селились почти всіда біля води, іначе там життя нема. Отака хрень. така хрень. Пока ходим. Звісно, якщо б это все розсипалося, було б намного легше. Надо було глудку лопатою лупашить, щоб щось знайти. Плюс там можна щось то и повредить. Вот это Ну нічого. Погоду не выбирай, так что так. Очень важно ходить. Мягко говоря. Железо дофига. Тут бы маленькую катушку конечно. Но я ее не взял сегодня вообще. Можно орка взять конечно. Орка я беру всегда про запас. Медная монетка пол копейки. Советская короче. Бачта, бачта. Вот так. Ну, это первая монета за сегодня. Там есть еще такая дрыщевая. Такие. Вроде бы как очень замусорено и сигнальчиков бы побольше должно быть. Но я скажу походу из-за того, что катушка много перекрывает и мало чермет, чермет, чермет. Не знаю, пробовал все настройки только что перелазил лево, вправо, там грабы. Все, все, все пробовал. Ничего не помогает тут на мусорке. Нифига. Так что пока как-то так. Ну, что ей то есть. Все находки, ну, по факту, сверху. Сантиметров 5-10, вот так вот все. Остальное металлолом не дает вообще зацепить. И то, наверное, как металлоломом под низом нема. Под той находкой, то оно и его чепляет. Если есть железяка под то хрена оно зачем. Вот такие вот реалии по селу, на жаль. Ну, ничего, что делать? Ни хрена не попадается. Короче, зазря. бігаю, бегаю вон пятно гарне, я там ще не ходив ні разу. Вот там я выхаживал. Чи в прошлом году, чи даже в этом не помню. Тут пятно рыже, вон ще пятно. Ще схожу. И все. ніфіга не йде, Чермет. Даже цветных сигналов мало. Не знаю. То ли их тут уже виходили такти ці посілухи, то ли тут ничего и не было. Включився, це вторая нора там одна ну там сильно оце ж воно накопалось тільки це там я не знаю скільки пещера огромна і воно там сейчас сидіти, от, так що отут от не, не копорі надо ями, що копають бояться а отут, тут, -тут може трактор провалиться нахрен такі от пещеры а хто там я не знаю и типа, как к потому что рядом той норки я видел пятна крови. Ну, что-то оно ело. Значит, вряд ли заяц какой-то, правильно? Вот это так. Ну, Дінка что так сюда не лізла и там не лізла в нору, И да, что-то понимает. Ближе машины спит, походу. Я ей куфайки выкинул. Хоть она погуляет. Ну, у меня сегодня на коп. Мы там шахеда сбили как сбыл, я даже не знал, стрелять стреляли везде а потом пожарка тогда погнала, я дивлюсь, дым пошел, видать упал здесь. Ну, вот такая история пока ходим ну находки даже царской толком не вся кошмур, лезет, даже советов нема, по-моему еще не одного, э, вообще хана я не коп типа иконочки хоть что-то путевы. Но на одно пятно заходишь, бах, щебачишь, другое пятно. Хрен поймешь, как эти хатки вообще тут стояли по над этой речечкой. Просто, ну, нема такого, что прятком, рядом, друг от друга далеко. Суседи раньше, видать, не очень с соседями хорошо жили. Строились сразу подальше, чтобы без скандалов. Суседи, наверное, какая-то атака стреляют везде, шахи добить. А я нашел яичку. Интересно. Оно легкое. Вряд ли тут кто-то высиживает. Уже морозно. Померло, мабуть. Вот это такие знаки. сегодня Полтаву, блин, без светла не оставил. Вчера Одессу, а сегодня могут и Полтаву. Уже сопли. Что-то нашел? 92. Выдай. А кто это, я не знаю. Ага, копейка, все копеечка царская ну хоть шось все совета не он... а не ну, по факту нашел такие пол копейки считается что советом в общем вот там нахожу погана перепашка грубо тут знахидок поменьше вернее сигналов поменьше ну гладенько более-менее приятнее ходить из-за всего и чуть-чуть тут задержался но что тут гладенько ходить вот это такая. Но думаю, это ненадолго. Бо что-то, что-то непонятно. Там, где пятна, вообще нифига нету. Вот ты вокруг ходишь, вокруг пятен, трошки что-то попадается. То ли, там да, ну, вряд ли пятна выходить могли, то ли там чермета столько, что, не знаю, короче. Вот, Какие-то бедные поселухи очень сильно. И, видимо, очень-очень давно их бьют. Потому что вот вчера только спашка пошла, да, свежие деревья, там лук был, и, пожалуйста, монеток нормально. А там, где ходят давно, уже тяжелее найти, но, но можно. Вот так чермету. Не знаю, че я закончил копчу. не желание с Там уже лазал, лазал. Цветника мало. Даже он проволоки практически вообще нема. То есть нету даже шмурдить цветной. Ни хрена не понятно. Ну, очень интересно. сейчас не знаю. Або есть вот там за этим еще поселуха. Но там че зимы, что не зимы, надо ехать давить. С этой стороны зимы. Вот тут еще был здесь домик. Вот тоже зимы, Короче, вот такая. Можно было туда еще ниже, вот там еще с той стороны были дома. Но там он, он пятно одно перепаханное и все. Остальное стоит что-то непонятное. Неудобно ходить будет. Пока так. Динка рада, я як... Кизяк, да? Вот. Как кизяк, ты сразу бежишь. А? А, сейчас проезжаем, обо а все на сегодня. Динка тоже тут наделала пока пушек. Я охранял. Вся машина в земле. Ты сумасшедшая, да? Ты что тут делала, а? А там дырка. А он заморенная животина. За что ты, Динка? Так. Не мучай уже. Убыла, так че ешь. Вот это тоже, мышей не есть и поохотиться, и все. Короче, мышка сегодня минус, минус мышка. Ну, по-моему, тут и прошлый раз она тут кого-то заморила. Ну, конечно, с машиной это красавица. Ну, елки, -пьем. И шо это? Цех она просто. Ты можешь бульдозер где-то в стороне покопать, а? Ну, накатим рюмашечку. Да, пловчик, на супчик. Чтоб я кажу, гарни было. Так, итоги сегодняшних походенек с Динкой погулянок по больше, чем по капушек. Так и погуляли. Про, проверил я по селу На потом я ее ставлял. И, честно говоря, думал, будет пожирнее и повкуснее. Бо распахали почти все. Я раньше там даже не ходил, там до распахали. Но, тем не менее, какая-то она дуже бедна. В прошлый раз было на одной поселухе больше, чем со всех я съебрал, Не знаю. Чого? М -м -м. Ну, чому-то так. Такий фарт, такий фарт. Не кожен рік воно перевертає, так, що монети зверху. Віддати, як яблуня. Один год рожає, один год не рожає. Таке щось. Непонятне. Так. Що в нас познахідка? Познахідка на такі часи. Дуже древня поселуха, дуже древня. Чуть підгоріли. Була навіть кепка, одну не показував. така а-ля 90-ті. куча мелочевки, ну чак куча, я честно скажу, очень мало цветных сигналов. Были такие медни, прям думал, ну вот, воно, и что-то крупненькое, особенно у тебя так 98 орала. В общем, и ни, нифига. С монетками, со сриблом, не судьба. Не судьба. Так, что тут у нас? Картеч, картеч. Из крупненького как бы и все. Ну и у тебя фигня тоже современчина какая-то переходник какой-то непонятный. Но. Сейчас придем в макро и поснимем, что тут мы по мелочи нашли. Так, в макро у нас две конинки вот такие разного типа. Одна просто штамповка, а одна жирная штамповка. Пожирнее. Ну, наперстки такие знахитка. Вот здесь тоже вчера такой кусочек был. То ли игольница, то ли фиг его знает что-то. Но часто находится такая фигня. Что оно такое? Как значит, одна сторона. Так, вот это тоже от, по-моему, этот ремень и на ружье, что на что такое, зацеп типа. Так, ну тут какой-то такой жирненький, толстенький, прикольный. Так, я кажется, такая крутушка, но это современное, на жаль. Не, не то пальто. Потом вот такая клемка самодельная с трубочки медной. Вот это мебели с патиной уже положила такая вот, прям гарна. сешусь, такая какая-то закрутушка, что с таким торчалом каким-то непонятным, какой то инструмент. Так, потом у нас есть такая пуговка орлянка. Не обращайте внимание, это действительно пуговка, <соторый> просто и трошки расплюснула. Танк, танк, скажу, трактор и раскатал. Так, и вот щось. Ага, просто на весь. Я тоже дивился на поле, что оно могло быть. Непонятно. Так, потом вот такая какая фигня накладка. Чи посріблена вона? Чи срибна? Я думаю, что посріблена, вряд ли она срибна. Ну, вот такая вот а-ля пуля, не знаю, на ремень на какой-то, бачите, заклепочки. Так, потом у нас е пугичка. Вот такая. Тут вот такая. Ну, как бы и вот то и все пломбочка. Пломбочка, что она тут? Ну, тут все чистить надо. Может, что-то интересно. Е написано. После чистки определиться. Потом одна единственная. Не, стоп, а где моя монетка? Хм. Не понял. монетка, советская монетка. Пол копейки, булаш. Сто пудов было. Ну, короче, я не знаю, где-то я профукал. Ну, профукал здесь тут, она недалеко. Я ей стопудов мыю И при мытье где-то у нас смылась. А, вот валяется Все. Советская копейка. Пол копейки у нас 25-го -го года. Не часто, не часто, не знаю. Потом Капиндос Царский. Тоже какого года, не знаю. Пойдет почистить. И ладанка. Единственная путевая знахидка сегодня. Не знаю, ничего не прочитаю. После чистки прочитается. Вообще на чистке много интересных речей Повылазила Такой полтавской характера, назовем так, истории полтавской, с названиями там, полтавскими, пломбы богато, полтавскими с разными названиями тоже. Вот, на чистки повылазила. И чистка скоро будет вам представлена. На этой неделе я выкину монеты, как чистых химчистка с новой патиной. А на следующей неделе, по недели неделе, если, конечно, погода не будет очень плохая, и мы вообще не будем копаться, и я на выходных прям все эти видосы посливаю, там будет еще химчистка Также только такие там серебро, пугички, пломбы Всякой такой фигни Но тоже важной как -то. Все, в общем, всем до встречи Вот такие ну, Такие, такие копья, какие вины есть, ребята Честно, я думал Я надыбаю там больше Потому что там реально ну, почти никто не ходил Хтось то ходил, очень ну, мало Следов нема, И я надеялся, конечно, на лучший результат Ну, что делать вот такой, вот такие результат. Все. Всем до встречи.